Аэропорт может пропускать более тысяч пассажиров в час. Здесь 57 тысяч квадратных метров. Пять основных гейтов, один из них задвоенный для А380 и Боинг 747. Это единственный аэропорт в Украине, который принимает А380 по полосе, потому что, когда строилась Бориспольская полоса в 1999 году, еще А380 не было. Регулярные полеты начнутся завтра. Регулярные рейсы внутри Украины начнутся после окончания чемпионата Европы. То есть с 1 августа этого года аэропорт будет работать в двухсистемном режиме пассажир, прилетающий из Одессы, летящий, допустим, в Красноярск, не будет покидать здание аэропорта вообще. Он покажет паспорт внутри порта. То есть тут все предусмотрено для пассажиров. Заканчивается автовокзал, который будет иметь сообщение со всеми городами Донецкой области. Здесь много сервисов, в том числе аренда Автомобилей со всеми европейскими компаниями, которые заявили о своем желании. Центр административно-деловой авиации будет построен вот там, где был старый аэропорт 1964 года. Тоже 20 декабря он будет запущен. В 1991 году, который является для нашего города рекордным, принял и отправил 2 миллиона пассажиров. Я хочу напомнить, что это исключительно внутренние рейсы, никакой таможни и границы вообще не было в природе. В этом году Донец будет близок к миллиону двухстам. И мы надеемся, что к 2015 году мы придем к 4 миллионам. Здесь есть все, чтобы принимать 5 миллионов. Дальше уже надо будет... Ну, это предусмотрено проектом. То есть его можно спокойно довести до 10 миллионов Суммарная возможность терминала Д в Борисполе 10 миллионов нового. Мы можем принимать в течение дня 30 тысяч человек. Как будут перемещаться? Кто-то захочет Посмотреть матч в Харькове или в Киеве, в перерыве матча в Донецке, это тяжело сказать. Но это максимальные возможности. Вот больше просто быть не может болельщикам, чем заложены возможности этого аэропорта.